Добрый вечер на БТБ Новости. Спасибо, что вы с нами. Защитники Донецкого аэропорта не взрывали старый терминал. Информация некоторых СМИ об этом не соответствует действительности. Об этом заявил спикер СНБО Андрей Лысенко. По его словам, третьи сутки боевики продолжают штурмовать аэропорт. В атаках участвует также российский спецназ. Однако украинские силовики успешно отбивают все попытки штурма, а нападающие несут большие потери. Аэропорт находится под контролем киборгов. Всего за минувшие сутки террористы более 40 раз открывали огонь по позициям украинских войск. При этом применялись реактивные системы залпового огня. Вражеская активность наблюдалась на Луганском, Донецком, Дебальцевском, Мариупольском направлениях. Залпы артиллерии и минометных орудий прозвучали на окраинах населенных пунктов Сокольники, Кряковка, Крымская, Артем, Нижняя Тепле, Станично-Луганская, Макарова, Трехизбенка, Счастье. Гаевка, Пески, Донецк, Авдеевка, Новоорловка, Дебальцева, Новолапса, Николаевка, Павлополь. В районе города Мариуполь ситуация под контролем наших войск. В Донецке проходят переговоры по прекращению штурма аэропорта. Для урегулирования кризисной ситуации, сложившейся там, принимаются меры со стороны совместного центра по контролю и координации вопросов прекращения огня. Сегодня с утра в этот район выехали представители украинской и российской сторон. За прошедшие сутки в Донецке ранены 14 человек. В результате попадания снарядов повреждены дома, инфраструктура и коммуникации в Кировском и Петровском районах. Без энергоснабжения остались 6 трансформаторных подстанций и одна котельная. Без газа почти 3300 абонентов. С утра обстановка в городе существенно не изменилась. Во всех районах периодически слышны взрывы и залпы из тяжелого оружия. Силы АТО уничтожили сосредоточение российско-террористических войск в районе Авдеевки, в том числе и прибывшие туда подкрепления военнослужащих Федерации. Об этом сообщает группа информационное сопротивление. По их данным, трупы и раненых вывозили в центр Донецка через Куйбышевский район. Тем временем в город, якобы для поддержания порядка, прибыли 60 казаков с юго Луганской области. Однако у них уже возник конфликт с руководством ДНР. Еще одна тактическая группа российско-террористических войск подтянулась в район Горловки. В результате огневого противостояния силами АТО бандиты вынуждены были отойти вглубь своих позиций. За По оперативными данными, все больше новоприбулых до Донбассу российских найманцев. По оперативным данным, все больше новоприбывших на Донбасс российских наемников отказываются воевать с украинской армией. Цель львиной доли тех, кто сейчас приходит на Донбасс из России, быстрое обогащение за счет грабежа. Ни за какую идею эти люди воевать не готовы. Из-за отказа участвовать в боевых действиях наблюдается увеличение случаев внутренних конфликтов между бандформированиями и так называемым руководством самопровозглашенных ЛНР и ДНР. Так называемым самопроголошенных ЛНР и ДНР. В очередной раз российско-террористические войска активизируют свои действия после прибытия так называемого гуманитарного конвоя. В составе последнего прибыло 18 бензовозов. Об этом сообщили в ОБСЕ. Там отметили, что это не является гуманитарной помощью. Всего в воскресенье на контролируемую боевиками территорию незаконно заехало 106 грузовиков. В СНБО заявили, что ничего не знают о составе груза. Как и в предыдущие разы, представители Международного комитета Красного Креста не принимали участия в его перемещении. Украинские пограничники и таможенники также не смогли осмотреть машины. Российский гумконвой, картинка для СМИ. Реальная помощь от них жители Донбасса не получают. Даже те продукты, которые завозят, забирают боевики. В основном в белых грузовиках боеприпасы, военная техника и оборудование для боевых действий. Люди на захваченных террористами территориях все чаще выступают против действий боевиков. Об этом президент Украины Петр Порошенко сообщил в интервью немецкой телерадиокомпании АРД. Он отметил, что жители Донбасса видят, как боевики с оружием грабят и убивают, и не пытаются обеспечить элементарные потребности людей. Петр Порошенко подчеркнул, что действия боевиков приводят к многочисленным жертвам. В то же время Украина не только выполняет условия минских договоренностей, но и не оставляет своих граждан в беде. Ставлення людей, які живуть на Донецьку і Луганську, зараз Сейчас уже отношение людей, которые живут в Донецке и Луганске, к россиянам и особенно к боевикам, ужасное. Они продемонстрировали, что не в состоянии обеспечить элементарные потребности людей. Там нема еды, там нема воды, там нема тепла, там нема грошей, бо вони все раскрадены. Там нет еды, воды, там нет тепла. Там нет денег, потому что они разворованы. Там гуманитарная катастрофа. И это в то время, когда Украина ответственно, относясь к этой территории, не получая оттуда ни копейки, направляет туда газ, электроэнергию уже почти на 700 миллионов долларов. Электроэнергию уже майже на 700 миллионов долларов. Направляет туда гуманитарные конвои, которые везут еду, медикаменты с риском для жизни. С риском для жизни. Президент Петр Порошенко направил поздравления Дональду Туску в связи с вступлением в должность президента Европейского совета. Глава государства пожелал Туску побед в будущих усилиях, направленных на дальнейшую консолидацию Евросоюза, укрепление его международной роли и утверждение мира, безопасности и процветания на европейском континенте. Также Петр Порошенко выразил надежду, что вопросы защиты, суверенитета, территориальной целостности Украины, а также поддержка страны на пути евроинтеграции будут находиться среди главных приоритетов деятельности Дональда Напомню, что бывший премьер-министр Польши сегодня официально вступил в должность президента Европейского совета. На этом посту Туск сменил своего предшественника Германа Ван Ромпея. Он станет первым представителем государств бывшего коммунистического лагеря, который занял пост президента ЕС. Завтра страны-члены НАТО объявят о начале работы трастовых фондов в помощь Украине. Об этом объявил генеральный секретарь Альянса Йенс Столтенберг. Это станет одним из конкретных решений, которые Блок планирует одобрить в связи с ситуацией в нашей стране. Генсек Альянса отметил, что Россия продолжает подпитывать конфликт на востоке Украины. Москва, как и прежде, предоставляет военную технику и помощь сепаратистам. Столтенберг подчеркнул, что лучшей помощью в решении гуманитарных проблем Донбасса стали бы не гуманитарные конвои, а реальное прекращение огня. Поскольку если Россия нарушает международное право, то западные санкции против нее оправданы, и к ним должны присоединиться как можно больше стран. В Украине вводится институт уполномоченного президента Украины по правам людей с инвалидностью. Соответствующий указ подписал президент Петр Порошенко. Должность вводится в соответствии с требованием Конвенции ООН о правах инвалидов и в соответствии с пунктом 28 части 1 статьи 106 Конституции Украины. Среди приоритетных задач работы уполномоченного – внедрение международных стандартов, интеграции людей с особенными потребностями в жизнь общества и воспитание к ним уважения. Израильские медики помогут Украине улучшить службу скорой помощи. Об этом сообщил посол Израиля в Украине Элио Белоцерковский. По его словам, в течение недели представители Министерства здравоохранения Израиля посетят больницы Киева и Житомира. Оценивать уровень квалификации зарубежные специалисты начнут с медсестер, после чего планируют разработать систему тренингов для украинских медработников. Проект планируют реализовать совместно с Красным Крестом вместе с Министерством здравоохранения Украины и Всемирной организацией по здравоохранению на более общем уровне, то есть программу помочь создать программу, которая поможет повысить уровень здравоохранения в Украине вообще. Что касается более специфических областей, то это на, на более позднем этапе нужно будет посмотреть, где наш опыт и в каком направлении будет наиболее эффективно использовать. В Киеве активисты собрались у посольства Канады для того, чтобы поблагодарить канадцев за гуманитарную помощь для украинских военных. Они разместили детские рисунки со словами благодарности на стенах посольства. Эти рисуночки Мы рисовали детки в садике. в садике. Мы их попросили, чтобы они как-то отблагодарили канадцев за то, что они помогли нашим солдатам. Потому что на улице холодно, и им там в окопах тоже холодно. Ну а теперь, надеемся, будет тепло. В дополнение еще будет, но это морским путем будет доставляться, один мобильный военный госпиталь и аппаратура для связи. Все это не только одноразовая доставка одежды. Это значительно более широкий пакет согласованные нашими правительствами, нашими Министерствами обороны о поддержке обороноспособности Украины. Из трех миллионов смертей от алкоголя в мире полмиллиона приходится на Россию. Такую статистику опубликовала Роспотребнадзор на своем сайте. В заявлении говорится, что рост потребления пива и слабоалкогольных напитков происходит за счет подростков и женщин детородного возраста. Это в немалой степени способствует снижению уровня средней продолжительности жизни и росту показателя преждевременной смертности населения. По мнению российских чиновников, до 2020 года необходимо ограничить по месту и времени розничную продажу алкоголя для уменьшения ее доступности. Далее украинские мировые фондовые индексы. Мы же встретимся с вами в 18.00.